Здравствуйте! Сегодня я расскажу, какие травы помогут от кашля. В настоящее время лекарств от кашля в большом ассортименте, однако не спешите использовать химические препараты. При первых симптомах простуды кашель хорошо поддается лечению натуральными растительными средствами, домашними отварами и настойками на травах. При влажном кашле следует использовать для отваров травы с большим содержанием сахаридов. Это такие растения, как корень солодки. Он богат витамином С, ускоряет выздоровление, помогает избежать осложнений. Календула стимулирует защитные функции организма. Алтей разжижает мокроту, помогает справиться с сильными приступами кашля. Плющ обладает противовирусным, спазмолитическим и иммуноукрепляющим действием. Зверобой и шалфей оказывают мягкое муколитическое действие. От сухого кашля помогут избавиться растения, содержащие в своем составе дубильные вещества и эфирные масла. Мята и мелисса помогают при затянувшихся заболеваниях ангиной, бронхитом, фарингитом, оказывают противовоспалительное действие. Эвкалипт выводит мокроты, борется с вирусами и бактериями, укрепляет иммунитет. Липовый цвет снимает бронхоспазмы, смягчает слизистые. Мать и мачеха уменьшает болевые ощущения, устраняет спазмы. Тимьян борется с микробами, обезболивает. Хвоя кедра, сосны или пихты облегчают дыхание, устраняют воспалительные процессы. Травы могут использоваться как самостоятельно однокомпонентное средство от кашля, однако наиболее часто их заваривают в виде сборов. В аптеках такие смеси продаются под названием грудной сбор. Они имеют различный состав. Как заварить траву или сбор, если нет инструкции? Возьмите 1 столовую ложку измельченных сухих трав и залейте 200 граммов кипятка. Настоять 10-20 минут. Принимают такой отвар 2-3 раза в день по 100 грамм. Можно использовать для полоскания горла. Спасибо за просмотр. Ставьте лайк, если это видео было вам полезно. Лечитесь с удовольствием. Подписывайтесь на канал, будет много интересного.